Так как цены на газ растут не по дням, а по часам, многие украинцы задумываются над тем, а есть ли альтернатива голубому топливу? Одно из решений ⁇ твердотопливный котел, хорошо известный еще нашим прадедам. При правильной установке даже самый простой дровяной котел может работать эффективно и быть надежным источником отопления. Однако для получения максимального результата необходимо знать особенности установки и работы такой системы. Самый очевидный вопрос. Какое топливо лучше всего использовать для твердотопливного котла? Основные виды твердого топлива, применяемые в Украине, это древесина, это уголь и пилета. Рекомендуется использовать хорошо высушенную древесину твердых пород, таких как дуб, бук, ясень. В таком случае горение будет происходить более длительно и котел необходимо чистить реже. В последнее время также очень популярным стало отопление пилетой. Скажите, а насколько сложно установить подобный котел? Установить его несложно, но есть ряд важных особенностей. Это наличие дополнительной площади для хранения топлива и котельная. Это специальное помещение с огнестойкими стенами и полом, а также для котла требуется специальный дымоход. Как часто нужно подбрасывать топливо в котел? Если выбран твердотопливный котел с ручной загрузкой, и вы не хотите каждые три часа осуществлять загрузку топлива, необходимо установить бак-аккумулятор. Это сократит количество загрузок топлива до 1-2 раза в сутки, уменьшит расход топлива и затраты на отопление в 3-4 раза. При этом чистить котел необходимо реже и он прослужит намного дольше. Если вы не хотите сами подбрасывать дрова, на помощь придут котлы с автоматической подачей топлива. Основной вид их топлива – пилета. Такой котел оборудован бункером хранения топлива и системой автоматической подачи пилеты в котел. На одной загрузке котел может проработать до недели. И самый главный вопрос. Насколько же выгодно устанавливать твердотопливный котел? Важно, что такой котел требует периодического обслуживания, и владелец должен учитывать доступность топлива в перспективе нескольких лет. Но если топочная спроектирована и смонтирована правильно, то данное решение будет реальной альтернативой газу.